привет! Открываю сезон металлокопа, так сказать. Так, за ветер извиняюсь, конечно, сильно дует. Вот я вот на такое место. Вот тут раньше были фермы. Я тут, конечно, ходил, но вот именно вот в этом месте я не ходил. Потому что тут обычно кропа, там репейник с ростом с меня. Пока весна. Что-то растительности. Буду сейчас ходить искать. Сейчас давайте смотрим, что получится. Итак, друзья, хожу, махаю тут, машу металлоискателем. Тут вот он сигнал. Поверхностный сигнал. Это багажник от детского велосипеда. Первый сигнал в этом сезоне. Точнее, первая находка. Вот, ребята, сигнал. Глубокий, правда. Что тут у меня? 18. Сигнал. Не так глубоко. Там что-то звучит. Так. И это у нас... вот такой вот кусочек. Ребята, смотрите, какой поверхностный сигнал. И вроде как большой. О, это у нас от этого, от где... Ну, вы, в общем, поняли. Который говно чистит на фермах. Так, ребята, нашел трубу. Она уходит вот так вот под углом вглубь. Ну и, соответственно, сейчас хайджеком будем вытаскивать. Хотя там прям легко идет. Надо сейчас ее расшатать и выдернуть. Вот такая труба получилась. Где-то 1,30 м. Все, продолжаем дальше. И чтобы вопросов ко мне не было, я всегда ямы стараюсь закапывать. Особенно большие. Ребята, первый трак сезона. О, хорошая железяка. Жаль, конечно, что не целая. Ну и так хорошо. Куча там немножко собирается потихонечку. Покажу попозже. Ребята, смотрите, что я нашел. Видно вам, нет? Это медь. Смотрите. Вон желтенькая, все видно, наверное. Такой провод. Офигеть. Или это не медь? Да, вроде медь. Вон где шоркнул. Красная. Да, медная жила такая толстенькая. Хороший сигнал. О. Ну ладно, продолжим. Так, ребята, коротко, вот пока что вот такая кучка. Ну вот килограмм, наверное, 25 будет. Мы потом его в конце обязательно взвесим. И увезем домой пока что копиться. Так, ну что ж, ребята. Это 1,5 часа я накопал. Угу. Вот получилось вот у меня вот эти вот железки.
Все я сложил в кучу. Как я взвешиваю, я уже показывал. Продеваю веревочку. Это вот по низу. И просто берем весы. Цепляем так вот. Оп. Мы предварительно центруем, конечно. И поднимаем. Сейчас ждем. Ну, короче, там показывает 35 и 5. И 7 показывает. А просто руки трясутся, не устаканивается, а ждет пока вес это перестанет скакать. Ну, то есть у нас 35 же был, я уже забыл. Черт. Так, обошел я вот эту вот маленькую территорию. Вот все, что я нашел. Это получается трак от какого-то, от болотоходного ДТ-75. И я не думал, что у нас тут такие водились. Там, конечно, вот мелиорационные каналы есть, может, тогда использовали. Ну, вилы. Это коса от комбайна, наверное. Ну, и вот такие вот уголочки. Вот тут килограмма 3-4 будет. Ну все, на этом у нас все. Нет, целый волокуши металла. Тут у нас килограмм 40, наверное, будет вместе с трубами, которые я еще не умерил. И все. Кто смотрел, всем мир.